Про тормоза будем рассказывать сегодня мы. Вот этой цветной, красивой к диску всегда надо ставить, это классно. Чтобы диск улыбался. У него видел какие усы? Тогда приходится менять все. Диски, колодки, суппорт иногда. У тебя вырастают усы. Вот. Но они красавчики, мне нравятся такие ребята. Мы один раз с ним 1,5 часа, 10 минут снимали. Типа, сердечко, ты здесь подбегаешь чисто рукой, так давай. Меня зовут Иван. Привет, и ты. Саню не будем снимать? Ну, типа, обнимемся в нем кадры, в усы. У него видел какие усы? Короче, нет, не Слава, Саня. Короче, когда ты становишься классным чуваком, у тебя вырастают усы. Вот. У меня усов нет, поэтому я не очень. Про тормоза будем рассказывать сегодня мы. Меня зовут Иван. Человека за кадром зовут Вячеслав. Он просто поднимает мне настроение и все, не больше. Про скрип, да мы? Про скрип, что про скрип? Вань, что? во-первых, поздоровайся. Он поздоровались мы вначале, он вставит, ёпта. Привет, YouTube. А зачем ты склейкали с этим? Он все равно будет вклеивать, это стопудово. Ты говори, привет, YouTube, там, пошел рассказывай. Привет, YouTube. И вот здесь подбегай, так делаю, типа сердечко, ты здесь подбегаешь чисто рукой, так давай. Короче, топ-3 причины, почему скрипят тормоза на вашем автомобиле. Износ, в большей степени тормозных дисков, ну то бишь большие бурты, и колодка нормально не прикладывается. Клин механизма. Могут клинить направляшки, поршень, может в тормозном шланге. Не все хорошо, отслоилась оплетка и работает, как клапан, в одну сторону пропускает. И самое классное, это неверно установленные колодки. Вот этой цветной стороной люди берут, ставят к диску, ну чтобы ему нравилось. Вот прям вот самое конченое. Ужаснее не видели ни разу. Тогда приходится менять все. Диски, колодки, суппорт иногда. Но они красавчики, мне нравятся такие ребята. В итоге получаем красивого Вячеслава на исходнике. И сзади него его друг Виталька. У дешевых колонок очень часто все равно отслаивается от металлической фигни. Прям я часто вижу. А мы сказали 3. Типа износ, клин самого механизма и неверная установка. Надо 4 говорить. Качество. Про скрип тормозов сегодня разговариваем. 4 мы отобрали, 4 самые большие причины. Вообще плохо, все заново. Во-первых, привет, YouTube. Там это уже было. Привет, YouTube. Хорошо, для Вячеслава специально. Привет, YouTube. Сегодня мы разберем 4 причины, почему ваши тормоза скрипят. На вашем автомобиле, на чужом, на соседском. Вот это в пробке стоите, слышно, прям скрипит. Прям газели особенно. Но там другие причины. Да, там просто машина такая, не всегда классно. Но на самом деле все у всех одинаково. Итак, износ тормозных дисков. Вот рабочая плоскость колодки. Видно, что она относительно диска утоплена. Ну, то бишь, диск все равно вытирается временем. Не все равно, а 100% должны вытирать, они для этого здесь стоят. Вот. И когда глубина достаточно большая, особенно когда ставят новые колодки, новая колодка не подтерта под плоскость диска, это раз. Но это, скажем, нормально, если диск более-менее в плоскости. Но новая колодка обычно цепляет эти бурты. Появляется этот скрип. Клин самого механизма, либо направляющих, либо поршенька, грубо говоря, закисли направляющие. Колодка внутренняя, потому что поршень у нее в первую очередь упирается. Тормозит, скоба не сдвигается на пальцах. Эта колодка практически не прижимается. Соответственно, нету полного прижатия. Получаем такой результат. Даже вот по этому диску, если посмотреть, он уже видно, на нем следы перегрева. Вот пятно прям конкретное. То есть могло быть какое-то вкрапление в самой колодке в старой. Может быть, что-то попадало из такого. Ну и в целом он вот локально прям перегрет. Возможно, оттормаживались. Все остальное. Вот. Даже такие диски с таким износом можно говорить о замене, потому что перегретый диск, по идее, поведет себя в дальнейшем очень хорошо. Но все зависит от эксплуатации и всего остального. Бывают те случаи, когда в тормозном шланге отслаивается оплетка, и он работает как обратный клапан. То есть давление поступает, обратно не уходит. Тогда поршень в клине сами суппорта. Соответственно, трут колодки, постоянный скрип, постоянный скрежет, когда едут люди. И, не скрежет, а именно шорканье.
Это непостоянное прилегание колодки неплотное тоже дает скрип. Неверная установка. Ну, когда колодочки разворачивают, другой стороной ставят, даже такие случаи тоже встречаем стабильно раз в месяц. Многие приезжают, когда отсутствуют пластинки. Сама колодка, чтобы двигалась равномерно, чтобы не заклинивала ее в скобе. Приезжают те люди, у которых нет вот этих накладок, они тоже немаловажную роль играют, потому что суппорт может, ему нужно сдвигаться все равно и немного ерзать по колодке, чтобы это не возникало посторонних шумов от этого. Бывают ребята, которые вот этой фиолетовой стороной ставят сюда, это, скажем так. Молодцы, что ребята сами все делают, пытаются, но когда ставят вот так неправильно, не молодцы. И некачественные колодки. Колодки, диски, сам материал, который устанавливают. Там бывают разные случаи. Много металла, неправильная смесь, отслаивается. Вариантов целая масса. Вот примерно так. Всем добра, здоровья.